сегодняшней среды у нас будет 3 сред трубы. То есть среда трубы. Что это означает? Когда он просил трубить трубой, то есть это означает предупреждать, предупреждение. Бог всегда предупреждает перед тем, как приходит беда. Бог всегда посылал предупреждение пред Судом. И мы читали об этом в книге Иоиля, я прочитаю вам, потом мы вместе прочтем именно Евангелие Матфея. Я прочту несколько мест Писания здесь книга Иоиля, где написано: «О, какой день! Ибо близок день Господень, и придет он, как опустошение от всемогущего». Потом: «Трубите трубою на Сионе, и бейте тревогу на святой горе моей, да трепещут все жители земли, ибо наступает день Господень, ибо он близко». То есть Бог, он всегда предупреждает. Он предупреждал в прошлом, и он предупреждает именно сейчас. Бог работает именно по-разному. То есть, но в целью всегда предупреждать для того, чтобы свой народ они не страдали. Допустим, мы видим это в Евангелии от Матфея во время Нои. Откройте вашу Библию, 24 глава, 37 стих. Мы видим это, когда Ной, он построил ковчег, то есть он предупреждал народу всем те времена, но они продолжали жить свою жизнь как обычно. Но как было в дни Ноя, так и будет и в пришествии Сына Человеческого. Ибо как в дни перед потопом, и ele пили, женились и входили замуж, до того дня, как вошел Ной в ковчег, и не думали, пока не пришел потоп, и не истребил всех, так и будет и пришествие Сына Человеческого. То есть Бог через Ной хотел всем предупредить о том, что будет именно потоп. Бог, он ненавидел их поведение. Бог ненавидел именно их поступки, как они жили, в таком именно хаосе, духовно говоря. И Бог был очень возмущен. И что Бог хотел сделать? Он хотел именно, он нашел в Ной именно это благодать. И он хотел через Ной спасать его семью. Но Бог через Ной предупреждал другим. Я уверен, что если другие приняли это предупреждение, если и другие именно принимали то, как Бог использовал Ной, я уверен, что Бог мог бы спасать и других. Кому понятно? Но они, понятно, не верили во что Ной он сделал. Они не верили. Библия говорит конкретно, что люди жили как обычно, они продолжали пить, наслаждаться, жить в грехе, жить в обмане, жить в несправедливости. То есть, как будто их духовное состояние было в хорошем стадии. То есть, как будто у них было именно хорошее именно состояние духовное. И мы знаем, что такого не было. Да или нет? Мы знали, что когда пришел поток, да? Когда пришел поток,
Вот люди все вот просто были в отчаянии. В отчаянии. Я уверен, что многие вот побежали вот к ковчегу, но уже было именно вот поздно. Тогда Бог всегда вот отправлял своих посланников, да? Как? Послом, да? Посланник, вот, посланник. Бог всегда послал своих посланников. То есть, тот, который будет именно предупреждать. То есть, тот, который будет именно трубить трубою и говорить, вот что-то произойдет. Что-то плохое именно произойдет. Что-то необычное произойдет. То есть, сделайте этого, поступайте вот так, не делайте этого. Вот, то есть, он предупреждает. И как предупреждал здесь во второй вот именно законе, 36 глава, 15 стих. Если хотите, вы можете открывать Библию, если что, вы можете посмотреть там на экране, чтобы вы не потеряли смысл вот это слово. Написано так. Второй закон, 36 глава, 15-16 стих. «И посылал к ним Господь Бог отцов их, посланников своих от раннего утра, потому что он жалел свой народ и свое жилище. Но они издевались над посланными от Бога и пренебрегали словами Его, и ругались над пророками Его, доколе не сошел гнев Господь на народ Его, так что не было ему что? Спасения». Вот. Одно из самых вот плохих вот решений, которое человек принимает, это отвергать именно вот того, кого Бог именно послал. Тот, кто предупреждает. Тот, кто именно носит эту благую весть, то есть Слово Божье. И они пренебрегали, они отказались, они повернули вот спиною. Это то, что было во время Саула. Не Саул дал указ вот убивать вот этой священника. Саул, да? Или нет? Это было самое худшее решение вот его. Это показало его именно внутреннее состояние. Потому что всегда, когда Бог послал вот пророк, вот священника, вот они приходили, именно со словом, вот Божьим, они приходили. То есть и цари той земли, они сразу переживали. То есть они сразу думали о себе, о своей жизни. Пришел ли он в мир или мечом? Что этот пророк, что он хочет передать? Он сразу, может быть, что-то не то я совершил, может быть, что-то не то я сделал, потому что слово посланников, да? Посланников, слово посланников, то есть слово пророка, это вот как закон, потому что это приходило сразу от кого? Именно от Бога. Но люди в те времена, они тоже отвергали, многие отвергали, поэтому они вот именно, они страдали. И еще Библия говорит здесь, что они пренебрегали, и они вот ругались, то есть они издевались, они ругались, они пренебрегали, они
не принимали. Разве это не то, что мы видим сегодня? Когда мы пытаемся передать людям, то есть о пришествии Иисуса, когда мы предупреждаем, когда мы говорим, люди в наши дни что не делают, они отвергают, еще один сектант, еще один еще один, который предупреждает, уже давно слышу об этом, я давно слышал об этом. Кому понятно? Это как мама пытается предупреждать свои дочку, своему сыну, своим детям. Мама, папа, родитель приходит, дорогой, не езжай с этим человеком, не езжай с твоим другом, он пьяный. Не дите nenhum, будь зарон, он пьяный, он не езжай, и тот идет. И уже стало уже поздно. Не поступай так, оставляй дружба, оставляй эта камpanha. Ты идешь туда, куда не нужно. Нет, зачем быть таким наглым? То есть слова их раздражает. Почему? Потому что они понимают, что идя туда, действительно, они идут к страданию, они идут к смерти. Понимаете меня или нет? Но они отвергают, они пренебрегают, они не принимают. Понятно, что у каждого свое что? Решение. Да или нет? Или не так? У каждого свое решение. 12, 13 лет, 14, 15, бывает уже сам решать за себя. Вы сами знаете, да или нет? Какой поколение именно сегодня. Уже 12 уже думают, что они уже сам себе все решают и так далее, и так далее. И потом страдают. И потом, к сожалению, многие из них именно и страдают. И это поколение, которое меньше всего именно живут, к сожалению. Но из-за чего? Из-за того, что они не принимают что? Предупреждение. Предупреждение. И это, к сожалению, именно страшно. Касаясь духовной жизни, то же самое. И здесь 2 Петра, 3 глава, 3-4 стих, написано так. Прежде всего, знайте, что в последние дни явятся наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям и говорящие, где обетование пришествия его? Ибо с тех пор, как стали умирать отцы, и от начала творения все остается именно так же. Так же. Наибольшее предупреждение, самое великое предупреждение находится, только послушайте, наибольшее или самое великое предупреждение находится в Слове Божьем. Книга Откровения является великим предупреждением о последних событиях. На самом деле, вся Библия содержит Божье предупреждение. Сегодня, мы видим, мы понимаем об этом, но сегодня также Бог позволяет технологиям, новостям и социальным сетям распространять знамения последних времен, чтобы никто не мог сказать, что не был предупрежден. То есть, наибольшее предупреждение мы находимся где? Слово Божье. Наибольшее предупреждение где? Тут, Слово Божье. Слово Божье предупреждает. То есть, мы говорим, Бог посылает своих посланников. Он говорит через пастор, через Божий человек. Он предупреждает. Он предупреждает через Его Слово. Да или нет?
Но епископу люди не слышат вот нас. Епископу люди не читают вот и Библию. Не слышат, не читают и Библию, но Бог позволяет, чтобы через технологии все видели, что именно и происходит. Да или нет. Сегодня, допустим, там в Венесуэла, не того не сего землетрясения. 60 тысяч человек сразу исчезли. Несколько тысяч уже нашли вот уже тело. То есть, но весь мир знает об этом. Так же, как то, что происходит вот тут, весь мир все знает. Понимаете? И Бог позволяет, чтобы технология развивается для того, чтобы предупреждать всем. То есть, чтобы люди, да, вот не говорили, вот я не знал, я думаю, что... Нет, не думаешь, то есть все знают, все видят, что происходит. Да или нет? И сам ученый, и самый больше атеистам, которые есть на этой земле, они понимают, что в мире происходит что-то ненормальное, что-то необычное происходит по всему миру, которое исходило, которое вышло из их этой контроля. Уже выходило из их, они уже не знают, что делать. Мир не знает, что делать. Ученые не знают, что делать, чтобы изменить именно эту ситуацию. В Бразилии сейчас, вот этих месяцев, они ждут там самые страшные явления природы. Где в южной там большой дождь, где будут там под водою, и в других местах засухи, где не будет урожая и так далее, так далее. И это должно повлиять на весь мир. Понимаете? То есть по всему миру люди в хаос, ученые в хаос, они не знают, что происходит, потому что входило из их сил. Но Бог предупреждает. Бог говорит. Мудрый что делает? Видя, слушая. Да. Нужно обращаться к тому, кто все создал. Не к тому, кто... Бог не разрушает, Бог создает, а сам человек разрушает. Бог позволяет для того, чтобы предупреждать. Бог создает этих трагических случаев. Нет, сам человек. Но Бог позволяет, чтобы все знали этих трагических случаев. Для чего? Для того, чтобы предупреждать. Кому понятно? Допустим, кто из нас пришел в церковь из-за любви к Богу? Ты пришла? Аминь. Кто еще? Ты? Аминь. Кто еще? Из-за любви. Есть кто-то из них, кто смотрит трансляцию, напишите там. Но меньшинство. Почему? Потому что большинство из нас пришли из-за чего? Из-за боли. Проблемы, которые предупреждала нас, что-то не то. Своими силами никак не получится решать. То есть, что делать? Мы были, то есть, как будто в тупике, и нету выхода ни направо, ни налево, ни впереди, ни назад. И тогда, в тот момент, мы принимали его предупреждение, и мы обратились. Кому понятно? Как во время Иоиль, который народы были в таком состоянии, не зная, что делать, и он предупреждал, он говорил. И они именно обратились. Кому понятно? Тогда Бог позволяет, технология, новостям, видите, все сразу, что-то происходит, сразу там, человек где-то находится, сразу записывает там видео и отправляет в другой точке мира. Он где-то там, сразу там снимает, отправляет. И это быстро распространяется. Очень быстро, очень именно быстро распространяется. Кому понятно? Вы понимаете меня или нет?
Но понятно, что и антихристов, которые копируют и все, он будет все это использовать для себя. Понимаете? Он знает, где и что, как. То есть человек сфотографировал себя в телефоне, если его фотография, то есть у них уже в архиве уже все сохраняется. Откуда, где, кто он, все полностью. Понимаете? Потому что вот с 3,5 года после вот именно пришествия Иисуса, после того, как Антихрист будет руководить землей, то есть он будет контролировать и всех, и все. Поэтому говорит вот Слово Божье, что человек захочет покупать и не может, захочет продавать что-то и не сможет. То есть он не сможет жить без печати антихристов, без вот этого символа зверя. Он не сможет, Почему? Потому что он не даст и куда сбежать. Понимаете меня или нет? И если этот мир без Духа Святого уже страшно, с Духом Святым уже страшно, представляете, без Духа Святого. Если с Духом Святым ты понимаешь, что нелегко, да или нет? Если с Духом Святым бывает тяжело, но все равно Он укрепляет, Он поддерживает, Он тебе помогает, внутри тебя есть уверенность, что все будет содействовать ко благу. А представляете, в этом мире жить без Духа Святого. Как? Никак. Нереально. Да или нет? Поэтому не шутите с Богом, не играйте вот с вашей верой, относитесь серьезно. Амém. Бог не желает смерти вот никому. Цели предупреждения: не осудите, а спаси. Амém. Как здесь написано в книге Ezequiel, 33 глава, 11 стих. Скажи им: живу я, говорит Господь Бог, не хочу смерти нечестивого, но чтобы нечестивый обратился от пути своего и жив был. Обратитесь от злых путей ваших, для чего вам умирать. Бог предупреждает, потому что желает обращения человека. Он дает время, чтобы человек покаялся. Amém? То есть Бог дает время, чтобы каждый человек именно покаялся. А тот, кто уже не будет каяться, да, уходит. И Бог не может, уже ничего не сделает. Кого он видит, что с предупреждением, с шансом, с возможностью не хочет ничего, они сами выбирают свою будущее, свою судьбу. Но никто не сможет говорить: я не имел шанс, я вот не знал, вот не предупредили. Бог предупреждал и предупреждает всем. Даже наибольшим атеистам, которые есть на этой земле, они видят, они понимают, что происходит. И большинство из них, наибольшие атеисты, это те, которые, знаете, учатся, которые ученые, которые, знаете, долгое время пытались доказать, что Бога нету, что Он не существует. И они не смогли доказать, и не могут доказать. Кому понятно? Вы понимаете или нет? Отключите кондиционер, пастор, люди уже кашляют здесь. Отключите чуть-чуть. Да, вот, можно водичку. Нормально, Дона Галина, нормально там? Если что, водичку попейте. Просто или мы замерзнем, или сожжем. Да, можно чуть-чуть отключать. Или оставить только один, потому что жара, да или нет?
Вот, и даже в жарой Бог предупреждает. Даже вот в голоде Бог предупреждает. Природа предупреждает. Да, епископ предупреждает, и как предупреждает. Но что нам нужно сделать? Что, как мы, вот как христианин, должны поступать? Принимать наибольшие предупреждения. Понимаете, которые есть именно во Слово Божье. Амém? Он предупреждает, но мудрый, разумный, и что они делают? Они делают, как 5 дев. Они всегда будут носить еще свое вот масло. Что за масло, епископ? Что это? Это символизирует присутствие Божье, присутствие Духа Святого внутри нас. Амém, люди Божьи. Нам не нужно вот пройти через что-то, знаете, который случится, чтобы ты вот проснулся вот духовно. Нет, не нужно. Лучше держать это масло, лучше идти вот за Иисусом, лучше вот хранить вот свою веру, свое спасение. Амém, люди Божьи. И принимать наибольшие предупреждения, которые есть Слово Божье. Люди, как я говорил, Бог предупреждал, да, вот разные способы, тоже в прошлом, послал вот своих посланников, который говорил, вот предупреждал, послал своего сына, который тоже предупреждал, да или нет? И сегодня он посылает вот те, которые, чье сердце принадлежит ему, который также распространяет его слово, который предупреждает, который вот именно трубит трубою, да? Правильно? Трубит трубою. Чтобы предупреждать всю землю, но, к сожалению, не все именно принимают. Решение вот за кем? Решение за вами. Амém, люди Божьи. Решение именно за каждым вот из нас. Как я дал вот пример про маму, который говорит своему вот сыну: не зайди в эту машину, он пьяный. И сын думает так: она ничего не знает. Она такая вот. Наглая. Вот. А вдруг что-то случается, и он потеряет свою жизнь. Но она предупреждала. Он предупреждал. Да или нет? И Бог предупреждает. Не ради того, чтобы мы просто хранили нашу жизнь физическую. Потому что рано или поздно это тело возвращается в прах. Но ради того, чтобы мы хранили наше спасение. Амém, люди Божьи. Чтобы мы хранили нашу душу, наше спасение, которое есть самое главное, самое важное. И она вечна. Наша душа, она вечна. Амém, люди Божьи. Я понимаю, что эта тема для незаинтересованных, такая тема, знаете, хочется, чтобы быстро закончил вот служение. Но, дорогой, то, что я должен говорить, я буду говорить. Кому понятно? Понимаете меня или нет? Епископ, я не люблю такую тему, знаете, спасение души, я не люблю предупреждение, тогда вот лучше не ходить по средам и лучше не включать тогда трансляцию, потому что мы будем и говорить. И не только в среду, и другие служения тоже, потому что мы должны трубить трубою, мы должны говорить, мы должны предупреждать. Кому понятно? Вы понимаете? Это очень сильно. Поэтому мы в течение 3 среды, сегодня первый, мы будем именно говорить об этом. Трубите трубой на Сионе и бейте тревогу на святой горе моей, да трепещут все жители земли, ибо наступает день Господний, ибо Он близок. Тот, кто мудрый, когда он слышит, вот, как вот труба, вот, да,
играет, он сразу находит, ищет эту защиту. То есть и защиту – это Слово Божье. Аминь? Как сегодня, как тревога, когда вот тревога, человек смотрит там, вот баллистику. То есть он сразу вот ищет что? Какой-то вот именно вот защиту. Да или нет? Почему? Потому что он хочет быть вот именно под физической вот защитой. Да или нет? А тот, кто именно вот ищет вот эту, он слышит об этом и хочет быть в духовной, говоря, в защите, тогда он ищет Духа Святого, он ищет Его присутствие, он ищет Его направление. Аминь. Он идет от веры к вере, он идет от жертвы к жертве, всегда полагаясь на Божье предупреждение. Аминь. Он видит, что происходит в этом мире, трагические случаи, то есть землетрясения, все, что происходит. Он же знает, что это должно быть. Да или нет? Он знает. То есть ему даже не нужно, ему не нужно видеть этого. Это случается, это случилось. Ему не нужно. Почему? Потому что само Слово Божье его предупреждает, и он принимает. Аминь?